Если вы устали от того, что ваш офисный стул постоянно скрипит, особенно это раздражает ночью, когда все другие домочадцы уже спят, и любое движение на стуле вызывает скрип неприятный. Что можно сделать? Для начала придется его разобрать. Открутить сидушку и в тех местах, где сиденье соприкасается с металлической частью, с пиастрой, проклеить скотчем